Nissan Note. Это интересная у них болячка. У них стучит сам рулевой вал, именно телескопическое соединение травмобезопасное. Я позже покажу, как оно стучит. Вот он стук в салоне. Он на неровностях постоянно у них присутствует. Вот я ногой сейчас левой легонько поджал рулевой вал, просто надавил на него. Стук исчезает. Стучит, исчезает. Сейчас снимем рулевой вал и покажем рулевой вал от Nissan Note. Он телескопический, то есть он складывается, раскладывается. Это так называемый травмобезопасный. Что делается? Аккуратный надпил делается и обжимается хомутом. Такая конструкция есть, например, на Лансере 9. Таким образом постоянно поддавливаются шлицы. Не будет люфта, но при этом сложится он сложится. Все закручиваем. Сначала низ закручиваем, вверх закручиваем. Хомут сначала не затягиваем, делаем несколько оборотов, чтобы вал сам встал на свое место. И потихонечку подводим хомут, подтягиваем и оставляем его. Вот одним стуком, значит, на еноте стало меньше.